Здравствуйте, мои милые подписчики и гости моего канала. С вами Мия. И сегодня у нас расклад гадания, который называется «Какие вести несет вам ветер?». Сегодня у нас руночки, один вариант, поэтому присаживайтесь поудобней и давайте начинать. Итак, какие вести несет вам ветер? И у нас сегодня руночка Эвас. Это руна мудрости. Она говорит о том, чтобы вы готовились к благоприятным переменам. Вы можете изменить место жительства, можете поменять мужа, жену. Новое стоит у вас на пороге, но только от вашего мудрого решения зависит, принять это или нет. Очень многие отправятся в путешествие, чтобы немножечко подкорректировать свой нервно-эмоциональный фон, потому что вы сейчас как-то вот раздражены и ослаблены. Во время путешествия у вас будет возможность встретить человека, который будет послан вам для серьезных отношений. Человека очень остроумного, юморного, воспитанного, тактичного и интеллектуально развитого. И во время путешествия, во время знакомства с ним вы будете наслаждаться беседами, приятными вечерами. А когда вы создадите с ним семью, то у вас будет очень прекрасный отдых в кругу этой семьи. Духи говорят, что в работе в вашей вам понадобится не только материальная база, но и высококлассные специалисты. И в ближайшем будущем вы таких людей наберете. По здоровью, вы знаете, я уже сказала, да, что у вас немножечко ослаблен иммунитет, но в ближайшее время болезнь отступит, и здоровье восстановится. Вы знаете, еще один совет для вас от духов, да, через ветер, что ведь духи передают свою информацию через разные источники. Вот сейчас через ветер, да, они говорят, что вы не должны ни с кем делиться своими успехами, да, и ничего не принимайте близко к сердцу. Выбирайте правильные привычки, не ленитесь, и все блага свыше придут к вам в нужное время и в полной мере. Вот такие интересные моменты нам рассказал через руночку Эвас ветер, который, я думаю, что принес неплохие вести. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всех с удовольствием читаю, они мне греют сердце и душу. Нажимайте на колокольчик, чтобы приходили вам мои новые видео, оповещения. Записывайтесь на индивидуальные расклады, потому что там очень много для вас информации. И не только через ветер, да, через солнце, через луну, через вашу интуицию и сновидение. И записывайтесь на диагностику магических воздействий, чистки, защиты. Сейчас это очень важно, потому что очень много окружает вас злых и завистливых людей. И блоки вам в вашем развитии, ну, я думаю, ну, никак не нужны, да? А я вас обнимаю и целую. Всего доброго.